Всем привет, друзья! Chevrolet Cruze. Как сделать, чтобы у нас печка не гудела, да? Вообще, или поменять печку, без разницы. Вот здесь вот, значит, она у нас находится, она одна. Вот тут вот залазим, вот педальки у нас, да? Газ, тормоз. Вот привод руля. И вот она у нас находится. Откручиваем раз болт. Откручиваем два болт. Вот он. И третий болт. Снимаем вот такую клемму отверткой. Засунуть надо вот сюда в дырочку. Отверточку и снять клемму. После этого печка у нас выходит. Таким образом нам нужно взять, значит, отверточку минусовую. Сейчас мы ее сделаем минусовой отверточкой. Таким образом залазим вот сюда под руль, как может. Я ее уже открутил головкой. О, блять. Как она у нас разбирается? Снимается? Никто не знает. Конечно, нужно снять эту клемму. Надо вытащить клемму. Он знает. И вот, друзья мои, сняли печечку, открутили там еще, получается, штуковину, чтобы ее снять. Вот она у нас печка. Здесь дальше нагреваем феном и вытаскиваем вот этот вот эти
вот эту дуйку саму. Для этого еще открутить вот эти два болта. И она вытаскивается, там будут подшипники с двух сторон. Их надо будет снимать съемниками уже. Идти в сервис куда-нибудь и покупать в магазине. Вот. Ну, в общем-то, вот так. Ну, все. Я думаю, что я вам помог. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока. Удачи.